Не очень страшно. Это трипод, стакан и пружинка. Работает ли пружина? Ой, я вот не хочу ругать официального дилера. Но почему бы им не вникнуть в проблему? Всем привет! Сегодня выпуск будни сервиса. Речь пойдет о Дастере, полный привод, коробка автомат. Я расскажу об одной маленькой, но очень надоедливой проблеме. Речь пойдет о скрипе, писке, как хотите назовите, раздражающий звук при движении. Причем без тормоза и на прогретом автомобиле. Это важно. Сейчас я поставлю вам короткий ролик, послушайте, как это проявляется. И если вы это услышите у себя, тогда смотрите ролик обязательно до конца. Так, микрофон у нас зацеплен прямо на подрамнике. Не знаю, слышно меня, нет. Но звук должно быть слышно. Очень надоедливый звук. Это просто жесть. Я как представлю, что у меня такое было бы, я просто обплевался весь. Эта машина еще на гарантии, и человек обращался к дилерам. О беседе с дилером немножко позже. Сейчас я покажу, почему я микрофон клал именно на подрамник. Для этого я скину колесо, но и заодно мы будем устранять проблему. Так, друзья, напомню, мы в передней левой арке автомобиля, коробка у нас автомат, и на самом деле звук идет вот именно из этого места, где привод вставляется в коробку. Там у нас есть такой специальный пыльничек, который мы сейчас покажем, и при тепловом расширении этот пыльник просто тупо начинает задевать и издавать скрип. Сейчас мы выдернем привод. Кстати, массу с коробки сливать не нужно. Коробка DP8 абсолютно такая же, как DP0 и DP2 по левому приводу, по части левого привода, куда входит шлицевая. Ну и так как автомобиль на гарантии, все-таки мы постараемся по минимуму оставлять следы после своего ремонта. Поэтому мы сейчас аккуратненько открутим два болта крепления стойки к кулаку, ну и ступичную гайку, ты хочешь не хочешь, придется откручивать. Поэтому возьмем новую. Так, уводим стойку в сторону, извлекаем привод из ступицы, шланчик немножко натянут, но это не очень страшно. Так, ребят, привод достаточно легко выходит у нас из кулака. Единственный момент, не забывайте, что внутренняя граната состоит из нескольких элементов. Это трипод, стакан и пружинка, которая, когда вы отжимаете привод, эта пружинка, она почему-то стала короче, чем, скажем, на Логане том же самом. Она может у вас упасть и встать там неправильно. И потом вы будете чувствовать вибрацию при наборе скорости. Это, кстати, частая такая проблема на Дастерах после ремонтов. Итак, вы видите, масса с коробки не слита, привод выходит свободно. Так, друзья, вот на самом деле и вся проблема. Вот этот резиновый чехол у нас при нагреве начинает издавать звук об коробку. И если мы сейчас посмотрим на корпус коробки, то мы увидим, что там у нас прям он вылизан до блеска, то есть отшлифован до блеска вот этим резиновым чехлом. Так, друзья, что мы сейчас будем делать? Мы сейчас просто все замоем. Замоем вот эту всю полость в коробке, замоем сам вот этот чехол и срежем буквально ножницами прям миллиметр от этого резинового чехла, чтобы там остался вообще минимальный зазор. Шлицевая часть гнить не будет, так как у нас здесь есть резиновое кольцо, чтобы в шлицы не попадало. Ну, а сальник у нас, в принципе, здесь достаточно живучий, и у нас все равно вот этот чехол останется.
И как вы думаете, сильно этот чехол защищает сальник и шлицевую часть? Если посмотреть внутрь привода, то мы видим, что сюда также попадает грязь, песок, вода, и ничего хорошего от этого нет. Так, друзья, проверяем, работает ли пружина. Это обязательно. Так, друзья, насчет обращения к официальному дилеру. Владелец этого Дастера приезжал с этой проблемой. Самая большая беда в том, что машину перед осмотром моют. Ему помыли машину, соответственно, туда попала вода, скрип ушел. Проблемы нет, обращение не является ни гарантийным, и, то есть ничего не сказали. По факту я уверен, что все прекрасно знают об этой проблеме. Это не единичный случай. У нас в личном пользовании есть Каптур, полный привод, автомат. Абсолютно такая же проблема, просто руки не доходят сделать. Поэтому я думаю, о проблеме известно, почему бы не сделать человеку, даже если это не гарантийный случай. А это не гарантийный случай, вот смотрите, сейчас у вас появится на экране документ, в котором говорится о том, что посторонние шумы, звуки, писки, скрипы, ну это я уже так понял, которые не влияют на работу узлов и агрегатов, не являются гарантийным случаем. Ну блин, вы машину покупаете для комфортной езды, а не для того, чтобы музыку погромче прибавлять, чтобы не слышать скрипы и писки. Машина стоит не 200, не 300 тысяч. Это хорошие деньги за эту машину. Это капец. Ездить со скрипом, конечно, это полный стримак. И почему бы, я вот не хочу ругать официального дилера, но почему бы им не вникнуть в проблему, не сказать человеку: друг, это не гарантийный случай, но мы тебе, грубо говоря, там за 1000, за 1500 можем все устранить, ты об этом забудешь навсегда. Почему так не предложить? Почему все надо сводить к тому, что ездить так, узлы, агрегаты, на узлы и агрегаты это не повлияет? Вот это я считаю неправильно. Я понимаю, что у дилера есть свои внутренние распорядки, какие-то регламенты от завода, которые они должны придерживаться. Но, блин, сейчас все как-то надо адаптироваться под обстановку, под современный мир. Как-то гибче надо быть. Я считаю, что так. И надеюсь, меня кто-нибудь услышит. Я думаю, вам было интересно. Проблемы часто, решение есть. Зафиксировали. Если у вас остались вопросы, не забывайте о том, что в описании есть ссылка «Донат». Там за небольшую сумму денег вы можете нам задать вопрос, и мы на него, если не ответим, то не получим денег. Я думаю, это справедливо. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Пока.